Добрый вечер, дорогие друзья. С вами Вальтер. Вы слушаете подкаст «Сказки у камина». Очередной рабочий день. Предполагаю, что вы все учились, работали и по-всячески трудились. Если же у вас был выходной, предполагаю, что вы занимались какими-нибудь важными личными делами. А может быть, вам удалось отдохнуть. А может быть, вы просто ленились и валялись весь день в кровати. Я таким людям искренне завидую и сам с удовольствием бы отдохнул и повалялся в кровати. Но вторник, значит, день рабочий. Работы сегодня у меня было много, дел тоже. И в целом с самого утра мне испортили настроение. Не люблю, когда мне портят настроение, но ничего не поделаешь. Такова жизнь, и по будням настроение портят регулярно. Прямо с утра. И не обязательно на работе. Вот сегодня мне не на работе испортили настроение. Хотя весь день я работал. Ладно, друзья, ну, бывает. Подумалось мне, коль у меня было дурное настроение, нужно сегодня окунуться в какую-нибудь страшную сказку. В какую-нибудь жуткую-прижуткую историю. Ведь у нас подкрадывается Хэллоуин, и это время рассказывать и слушать страшные, пугающие, мистические истории. Сегодня отправимся во Францию. Приготовьтесь получить, ну, скажем так, загадочное удовольствие от следующей легенды. Устраивайтесь поудобнее перед камином, и мы начинаем. Ящик с гвоздями. История торговца с кабинным товаром. Это рассказ о месье Ленотре, торговце с кабинными товарами с улицы Дампье. Каждый вечер он выходил из своего магазинчика, полного гвоздей, кранов, пил, молотков и прочего инструмента, которые так любят мастера. Ритуал никогда не менялся, одна и та же сцена происходила в одно и то же время в одних и тех же декорациях. Потрепанное серое пальто, над шерстяным шарфом торчит голова с нахлобученным на нее беретом. У худого человека была единственная выдающаяся черта – большой крючковатый нос, фиолетовый с белыми отметинами. Во рту сигарета, всегда с одной стороны. Месье Ленотр закрывал дверь на ключ, переходил улицу и украдкой входил в Альказар, бистро, откуда мы наблюдали за ним сквозь занавески. «А вот и ящик с гвоздями!» — приветствовал его месье Барилла, глава кружка завсегдатаев. За их столиком сидела только элита квартала. Месье Альгаф, Нотгем, Руано, Арманд и Антиквар. 6 разговорчивых и веселых мужчин, перед которыми всегда стояло 6 бутылок, заказанных заранее и принесенных пышной безмятежной матушкой китар, заботящейся о посетителях, словно о детях малых. Ящик с гвоздями не присоединялся к группе мужчин, но принимал предложенную выпивку. Редко отвечал взаимностью. Садился у стойки и уходил только с третьим и последним предупреждением о закрытии заведения. Молчаливый, забитый, он дожидался, когда его хлопали по плечу, осторожно, чтобы не причинить боль, и неохотно возвращался в свой дом, совершенно трезвый, медленно бредя по улице. На миг он замирал у двери и заходил в коридор, который мы мельком видели, но понятия не имели, куда он ведет. Лишь один раз ящик с гвоздями сорвался. Месье Барилла подговорил хозяйку тайком подливать молчаливому гостю чего-нибудь покрепче. Задумчивый бедняга не заметил подвоха и понемногу поддался дурману алкоголя. Было не очень-то хорошо спаивать беднягу, но от нехватки серьезных сплетен мсье Руана начал выдумывать про него всякую чушь. Якобы владелец кабинной лавки на самом деле был колдуном и имел тайную любовную связь. И тут вдруг Ленотр вскочил, принялся безумно вращать глазами, стучать зубами и несвязно бормотать про какую-то аварию, в которой он не виноват, про поврежденные тела, ухоженную руку, ледяную хватку смерти, про ногти, царапающие шкаф.
По крайней мере, можно сказать, что выпивка не развеселила месье Ленотра. А когда его, захлебывающегося рыданиями, стошнило на пол, матушка Китар растеряла всю свою благожелательность. Послала к черту месье Барилла с его дурацкими затеями и прогнала всех посетителей, кроме бедняги Ленотра, которого попыталась утешить, предложив ему аспирин и подсоленную воду. Наконец, придя в себя, бедняга побрел обратно в свою скобяную лавку. На следующий день все вновь пошло по заведенному порядку. Аперитив в 7, 6 бутылок, закрытие магазина, появление пунктуального месье Ленотра и обычные приветствия. Летом все окна в бистро открывали, и можно было наблюдать за тем, как вечером постепенно замирает жизнь городка. Осень принесла с собой запах жареных каштанов. Зимой по пятницам перед закрытием матушка Китар предлагала всем по миске бульона, Ленотр обычно отказывался. Весной воздух зазвенел веселым чириканьем воробьев и звоном стаканов, которые поднимали в честь возвращения тепла. Жизнь текла как обычно, но однажды утром месье Ленотр не открыл свою скобяную лавку. Вот уже несколько недель он становился все беспокойнее, говорил сам с собой, ни с того ни с сего подпрыгивал на табурете, бормотал, мол, надо избавиться от пола. Заботливая матушка Китара вскоре взяла за привычку провожать беднягу в лавку, где в коридоре пахло точно в сырой пещере. Однажды вечером месье Ленотр схватил ее за руку и прошептал: «Она здесь, скребется под кроватью, точно крыса. И я должен вам признаться, если придется...» Но матушка Китар не хотела больше слушать эти бредни. Какая разница, ведь месье Ленотр все равно не следовал ее советам. Не брал отпуск, плохо ел, не шел к врачу, не менял ремесло. И она ушла под предлогом того, что месье Китар ждет свой суп. На самом же деле ее вдруг охватили дурные предчувствия и страх. Следующие 2 дня лавка оставалась закрытой, равно как и дверь самого месье Ленотра. В конце концов, обеспокоенные соседи вскрыли ее ломиком, так как изнутри в скважине торчал ключ. Мертвый месье Ленотр лежал в своей кровати. На его лиловом лице застыл ужас. На худой шее виднелись отметины ногтей, словно он сам себя задушил. Ведь никто не мог войти в эту сырую, пропахшую плесенью комнату. Ведь правда? Не было никакого расследования. Родственников у покойного тоже не обнаружилось. Позже выяснили, что некогда месье Ленотр был женат на кокетливой и ветреной особе. Супруги часто ссорились. И вот однажды на железнодорожной станции во время прибытия поезда случилась давка. Кто-то страшно закричал. На рельсах лежало жутко изуродованное тело мадам Ленотр. Несмотря на все старания, тело так и не смогли собрать полностью, и бедняжку хоронили в закрытом гробу. Вот такая вот история. Очень странный конец, да, такой, можно сказать, открытый конец, и можно было бы продолжить эту историю, рассказать всю историю месье Ленотра с начала до конца, от того, как он был счастливым молодым человеком, как он женился, как рушился его брак, как погибла его супруга, как дальше сложилась его жизнь. В общем, несколько страниц, которые дают огромнейший простор для фантазии, чтобы придумать целую жизнь героя, целую жизнь человека. Такие страшные истории всегда интересны. В них есть немножко мистики, есть некое ощущение тимбертоновской атмосферы. И да, такие истории отлично подходят для чтения на Хэллоуин. Что ж, друзья, я надеюсь, вам было интересно послушать этот рассказ, окунуться немножко в атмосферу вечерней французской улочки. И впереди у нас еще несколько дней с историями. Не знаю, будут ли на этой неделе выпуски выходить
каждый день или не будут. В конце недели я уезжаю в Санкт-Петербург по делам. Кстати, если кто-то из подписчиков хочет со мной встретиться, это можно будет сделать в пятницу и, скорее всего, в воскресенье. Можете черкануть сюда комментарий или зайдите в телегу, там есть отдельный пост по поводу моей поездки, и там можно со мной связаться. Ну, в общем, на этой неделе очень много дел, забот, и по-всячески я тружусь. Если буду успевать, буду записывать сказки. Сегодня вот удалось выделить целых 35 минут на то, чтобы подготовить этот материал. Думаю, что я успею. У меня еще осталось примерно минут 10-15 для того, чтобы поставить все на монтаж, и через какое-то время этот ролик вы уже будете слушать. Сегодня случилось еще несколько все-таки приятных событий. Одно из них — Рутуб включил мне монетизацию. Если не подписаны на Рутуб, подпишитесь. Выпуски подкаста там будут выходить теперь раньше, для того, чтобы продвигать канал. Надеюсь, что там канал тоже будет развиваться постепенно. Подкрадываюсь там к 500 подписчиков. Дело идет очень туго, медленно, и только вы можете мне помочь, если подпишетесь. Что ж, друзья, давайте мы напишем в комментариях слово «молоток», если вы дослушали подкаст до этого момента. И желаю вам хорошего, приятного вечера, без всяких непонятных монстров, что будут скрестись под полом, в вашем шкафу или под вашей кроватью. С вами был Вальтер и подкаст «Сказки у камина». Доброй ночи.